Меня зовут Козлова Людмила. Мы приехали с семьей из Донецкой области, с Новобахмутовки. Это совсем рядышком, возле Авдеевки. У нас патронатная семья, четверо деток патронатных, две дочки свои родные. Ну, так получилось, что 24 числа, конечно, ужаснулись все, наверное, да. Ну и нам пришлось собраться с детками и уехать, потому что так надо было. Страшно было. Мы пережили 14-й год, тоже ж, под Авдеевкой, вот это все не особо интересно вспоминать, но ничего. Ну и так вот, с помощью волонтеров нас направили сюда. И тут, слава Богу, вот так вот нам помогли, дали нам дах над головой. Когда вы приехали? Приехали мы 12 апреля, да, 12 апреля. Перед этим мы заехали в Хмельницкую область, но там условия ну, вообще никаких, будем говорить так, что никаких условий. И как-никак детей много, своих пятеро, плюс двое внуков, семеро детей, и надо, чтобы хоть что-нибудь было как-то. Ну, мы вот собрались и переехали сюда. Как вы выезжали? Ну, мы сидели, будем говорить, до последнего, надеялись, что вот-вот, вот-вот все закончится, вот это вот. А потом сказали, что нет, надо выезжать и срочно выезжать, потому что и выезжали мы на своей, на своей машине, на своем транспорте. Как раз 10 мест забили, все быстренько мы за часа три собирались, сели и поехали. Какого века дети, у вас э, Ну, самая маленькая, три годика вот завтра буквально. Потом девочка 9 лет, і мальчик 10 лет, 12, 14, 16 і 17. У нас такий от разнобойный возраст, да. Муж я, ну, от все, да, і старша дочка. Ви переїхали в квітні, до квітня ви перебували там. Що було найстрашнішим з дітьми було? Ну, найстрашніше було те, що е, э, значить, з того, що ми вже пережили 14-й год. вот этот вот. Мы были как раз вот под Авдеевкой, мы там живем. И все это мы уже как бы знали, с чего начинается и чем заканчивается. И вот мы уже, у нас этот страх уже был. Ну, та война, это была та война. А вот эта война уже это пострашнее. И боялись, конечно, вот этих выстрелов. У нас внуки и моя дочка знают, что такое в подвале сидеть. И когда рвется прямо вот рядышком. Ну, страшно было вот это. И еще страшнее было, как для меня, как для мамы. Вот те слухи. И слухи, это, наверное, была правда, что насиловали детей, женщин. Ну, понятно, кто. Не наши, я понимаю, правильно. И вот этого я боялась, потому что много девочек, много деток. И это страшно было. Издевались, насиловали. И... Взрывы как-то мы уже привыкли чуть-чуть. Страшно, ну, знаете, ко всему человек привыкает. А вот это вот издевательство. Это еще страшнее. Зараз, какая ситуация? Чи поддерживаете связок с людьми, mm -hmm, которые Да, у нас там сядь работает МЧСником. Вот именно в Абдеевке. Мы знаем все, что там происходит. Ситуация плохая, очень плохая. Сейчас наши деревни и нашу по кругу все расстреливают капитально. Все летит, и пока дом цел, вот, боюсь, каждый день, ну, уже ошибки уже, уже пошли. Вот. Выходит и собирает ведрами осколки по двору, по огороду. Ну, весело, да. Вот. Дружковки еще там подходят только к Славянску, там потише. Ну, а у нас, да, жесть. Если говорить про події, которые відбулися, что зараз вам дає силы? Вставать зранку? Что дает мне силы? Ну, я уже привыкла, наверное, я такая борец по жизни, будем говорить. Встаю и делаю. А плюс у меня столько детей. Не хочешь, не хочешь, боишься, не боишься. Надо подниматься и делать. Потому что понимаешь, ну, ну, а кто если не я сделает это? детей надо успокоить, накормить, одеть и все остальное. Как они среагировали на эти события, какие были? То Як как вы им объяснили ситуацию, как вы Чего они все понимали? опять же, начну с того, что наши дети, они потихоньку к этому привыкали. Когда были первые выстрелы, они домой бежали с улицы, ну как все детки, пугались. Потом со временем они привыкли, стреляют, они играют. Ну это везде так. Дети привыкают ко всему. Да, когда в подвале сидели, то сильно переживали. Ну как, ну, как мама успокаивает ребенка. Ну прижмет. Ну так как-то понимаете. Ну а тут. Что тут? Тут надо. Поднимаешься и все. Маленькая называют мама, хотя я и не мама, она а наша, наша полгода не у нас эти дети. А а пивроку только они у вас? Ну, у нас у же патронаты, это же не опекуны, и они не, не постоянно. Они 3-6 месяцев, и другие детки заходят. Вот так вот у нас, понимаете. А да. ті, фактично фактически уже больше пивроку? Ну, вот 23-го полгода, да, получается будет. А теперь еще неизвестно сколько вот это все завязалось. И они не хотят уходить. это вообще, когда ей сказали, она к маме ехали, з мамою уезжали. Вона там ридала. ничего. Ну, так і борешся, тому що треба. Встали, пошли. Ну, як солдати, так? Да? Якщо говорити про мрію велику і маленьку, яка вона у вас? Одна мрія. Щоб закінчилася війна. это вылыка Мрия и, и сама вылыка, чтобы дома наши остались, потому что чтобы было куда возвращаться. Потому что с детьми я не знаю, куда возвращаться. Вот это вот добродетельность, она всю жизнь тянуться не будет, понятно. Все понимают это. О. Закончилась эта война и вернуться домой. Миша, все хорошо, но когда ты дома, это еще лучше. Чи якось прогнозуєте вы? Че ну, я планирую, Когда можно повернуть будет? Ну, я я не могу прогнозовать, я не могу. Если бы мне сказали сейчас, что закончилась война, все, мы сейчас бы за час бы все собрались, машину и что оставили, что не оставили, без разницы, поехали. Да, нам мы двое суток сюда ехали, но ничего приехали, так бы и уехали. А наверное за сутки бы уже дома были, я так понимаю, потому что все хотят домой, и дети, и взрослые, все хотят домой, Понимаете? Такие прогнозы. Как только, так и сразу. Ну а то, что творится, тут нельзя прогнозировать. Мы не в курсе.